Два самых дешевых средства от кашля, которые есть практически в любой аптеке. Первое средство – это анисовые капли. По стоимости они в разных аптеках по-разному стоят. Такие капельки добавляются в воду или в чай и выпиваются. Даже можно детям маленьким. Они безопасны. Если не ошибаюсь, одна капля на 10 кг веса человека. Второе дешевое средство по стоимости 25 рублей в аптеке – это сироп солодки. Данное средство, оно идет на спирту, поэтому рекомендуется сначала ознакомиться с инструкцией, но потом применять его. По эффективности средство не хуже раскрученных брендов. Вот такие два средства. Кому видео полезно, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.